Городской округ Люберцы, Комсомольский проспект, дом 21. Автобусную остановку, по всей вероятности, разнесло из-за сильного ветра. Это та самая остановка, в которую дважды вылетал автомобиль на повороте. То есть из этого поворота вылетал автомобиль каршеринга, по-моему, еще такси, и вылетал прямо вот в эту остановочку. По-моему, еще ни разу не было такого, что в этот момент находился человек. То есть во благо никто не погиб.